вы, чьи широкие шинели напоминали паруса, чьи шпоры весело звенели и голоса, и чьи глаза, как бриллианты, на сердце оставляли след, очаровательные франты минувших лет. Одним ожесточением воли вы брали сердце и скалу, цари на каждом бранном поле и на балу. Вас охраняла длань Господня и сердце матери. Вчера малютки-мальчики, сегодня офицера. Вам все вершины были малы и мягок самый черствый хлеб. О, молодые генералы своих судеб! Ах, на гравюре полустертой в один великолепный миг я видела Тучков четвертый ваш нежный лик и вашу хрупкую фигуру и золотые ордена. И я, поцеловав гравюру, не знала сна. О, как мне кажется, могли вы рукою полную перстней и кудри дев ласкать, и гривы своих коней. В одной невероятной скачке вы прожили свой краткий век, и ваши кудри, ваши бачки засыпал снег. Три сотни побеждало трое, лишь мертвый не вставал с земли. Вы были дети и герои, вы все могли. Что так же трогательно юно, как ваша бешеная рать? Вас златокудрая фортуна вела как мать. Вы побеждали и любили любовь и сабли острие, и весело переходили в небытие.